Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Виталий Александрович, я вас ищу. Слухаю вас уважно. Есть несколько вопросов по истории. Вы, если дозволите, можно мне на российский перейти? Да, пожалуйста. Спасибо. Я сейчас читаю книгу Багалея Миллера «История Харькова за 250 лет его существования». Mm -hmm. Ну это просто я сразу на ваши вопросы отвечаю. По образованию я юрист, но историю интересуюсь. Есть вопрос по поводу изучения времен домонгольской Руси и также по современной Украине. Но ведь не история Украины. Можно начать хронологически, да, я так понимаю. С... Как хотите. Меня интересует ваше мнение, почему элита Руси принимала христианство еще до Владимира. Вот Аскольда Дир, или как Аскольда Дир, возможно, это был один человек, или несколько, княги, княгиня, Ольга и так далее. Какие причины были? Потому что традиционные связи с Византией, нападение на Византию варягов, вот это вот причина. До исламских стран достаточно далековато. По Волге проходил арабский путь, а по Днепру как раз проходил вот этот традиционный путь с сварях в греки. Мы часть европейской христианской цивилизации. Все соседние государства, там, Польша и так дальше, уже были христианские на тот момент. Ну, выбор да, Я... Бы Выбора религии не было. Как бы есть описание выбора религии в повести временных лет, но это выдумка летописца. Ну, Ольга ну, да, уже была христианкой. Читал, да. Вот, Аскольд вроде как хрестился и так дальше. То есть, это то, куда нападали славяне во главе с викингами. Нападали бы в основном есть, на арабов, ну... наверное, мы были бы мусульманами. Mm -hmm. Получается, что хазарский каганат, элита хазарского каганата, которая принимала э, иудаизм, нападала на какие-то иудейские страны. Такая это лу... большая проблема, а была ли верхушка хазарского каганата иудейская? Это не все историки с этим согласны, потому что есть какие-то отрывочные сведения, неподтвержденные. Было там иудаизм или не было, это вообще не факт. Что там было за религия? Скорее всего, какая-то форма язычества. И, возможно, на какой-то короткий период Каган принял какой-то Каган христианство. Это не значит, что это было ну, иудаизм, я имею в виду. Это не значит, что казарский Каганат был иудейским государством. Ну, иудейским государством мы говорим, когда о населении. А я имею в виду элиту. Или же преследует в основном политические какие-то цели. Не факт, что там был иудаизм. Понимаете, это большая проблема. Наличие иудаизма. Угу. Хорошо, а версия, э, вы, ну, мне просто такая версия нравится, я не знаю, как вы вот к ней отнесетесь, вот хотел ваше мнение спросить. Э, попытка Василевса, то есть э, византийского императора, контролировать Русь изнутри и таким образом, как бы, навязать христианство, элите, потому что ну, митрополит, он же не подчинялся э, князю, он подчинялся то есть, э, Константинополю. И попытка как бы слышать, видеть его ушами, глазами, что происходит внутри соседнего государства. И попытка как-то контролировать, ну, сепарировать церковь от государства и контролировать процессы внутри Руси. Такую версию вы не рассматриваете? Нет, рассматриваю. Вы зависли. О, отвисли. В принципе, такая версия рассматривается, но вы рассматриваете ее прямо как работу внешней разведки товарищей византийцев. Конечно, любое христианское государство пыталось расширить сферу своего церковного влияния. Однозначно. Но в Византии существовал принцип согласия в действиях между императором и патриархом. Там не обязательно патриарх подчинялся напрямую византийскому императору. У каждого была своя сфера как бы, влияния. Вот то, что вся э, верхушка э, русских митрополитов, они все были греки, и первые митрополиты приехали именно из Греции, да, это факт. Но сказать, что это был ну, такой какой-то контроль, мы, мы не видим это в фактах, в исторических. Ну, я понимаю. Мы можем об этом как бы говорить, что да, какое-то влияние там митрополит имел на внутреннюю политику князя. Но не более того, а какое? По факту, если бы мы видели, что, допустим, э, киевский князь идет в походы по приказанию там византийского императора. Ну, такого не было, тогда мы могли бы как, о каком-то влиянии более или менее сильном говорить. Ну, может быть, наоборот, митрополит пытался отговорить князя от похода на Византию, да и что помогло. Святослав, не, ну, Святослав например, вообще это... был язычником. Сначала ходил знаю. в поход на на Болгар в союзе с Византийским императором, а потом поднял извините хвост против Византийского императора, ну за что получил там под Андреанополем, насколько я помню разбили Святослава а все последующие уже были христиане, но опять-таки это христианство принималось э, с целью объединить разношерстные, разноплеменные народы на территории Руси конечно это был элемент идеологии 100%, но так, чтобы Сильно нас контролировал какой-нибудь константинопольский патриарх, либо император. Ну, как бы не прослеживается такого. Ну, объединить опять же в каком плане? В военном отношении, чтобы поднимать на в поход людей. Ну, если бы вы привели какие-то конкретные факты, нам бы ну, и я Смотрите, бы я... Легко. Факты, опять же, я на тему Древней Руси, из последнего того, что я интересовался это лекция цветкова сергей эдуардович цветкова российский историк я просто не знаю может он и не историк он говорит что он историк Обыск у него дома я не проводил диплом его я не видел вы это вы показываете постоянно свой диплом когда вас спрашивают я не слышал цветкова ничего не могу сказать не слышали да что он говорит была попытка контролировать ну, например, князь собирает в поход войска и э, обращается к какому-то племени. У них культ, ну, например, Велеса и Волхвы, которые говорят, что ты, князь, мирской человек, а мы держим совет с богами. И вот нам Велес говорит, что не давать тебе войска, например. Ну, естественно, это князя ну, как бы, <laughs> не могло не раздражать. Я понимаю, конечно, что у меня болезнь, как и у многих э, людей, интересующихся историей, что я пытаюсь современные какие-то реалии перенести на историю. Понимаешь, что это совсем другой мир, другие ценности были у людей и так далее. Но все равно с этой колокольни пытаюсь рассуждать. Естественно, это князя могло как-то дратувать, то, что какой-то племенной вождь, либо же волхв, говорит о том, что я вот совет с богами поддержал, там на кишках животных погадал и сказал князь, извини, но как бы мы тебе войска не дадим. И мне кажется, что именно это могло больше всего раздражать князя. Потому что они вели активную политику. Нет, внешнюю, так это зим, все порешал Владимир Великий. Он всех местных князей поснимал, поставил туда своих сыновей. Сам был христианином. И все были сыновья христиане. Это решилось в течение нескольких лет, вся эта проблема. Поэтому все эти теоретические ну, конструкции, они имеют место быть, но они были решены на практике вот так. Ну, а история о том, что у него было 300 наложниц, много официальных жен, это преувеличение, правильно? Ну как, почему преувеличение? Вполне возможно. Нормальный средневековый мужик, глава государства. Это было нормой. Там уже количество, как бы, возможно и Может, у него было не 300, там, а 250. Мы же их не считали никто. Но, ну принципе, просто, вот как раз... Цветков он, извините, Цветков он опирается на э, ну, мемуары... Зависло. Говорили, что даже. Извините. Европейский интернет. Зависало. Все зависало. Вы зависли. О, сейчас отвисло. Все, что вы говорили до этого, Извините. все Это ев... повторяю. Европейский интернет. Что там цветков говорил? Так, сначала можно? Да. Цветов опирался на мемуары и на записи арабских путешественников. Ибн Фатлан и еще другие, называл имена. И эти арабские путешественники говорят, что даже у Кагана не было столько, в казарском Каганате не было столько, такого количества наложниц и жен, как 300, как пишет летописец в ну, повести временных лет. Это как бы преувеличение. Для, того, для чего делалось? Чтобы на контрасте потом... Ну, Заявить о том, что вот после того, как он принял христианство, отрекся от всей этой грешной жизни, многоженства и так далее и тому подобное. Ну, как бы вот да, о чем я показать хотел. Показать, насколько он так, кстати обрубал все концы. Да, да, абсолютно обновился. Погрузился в воду и обнулился, вот, да. как Путин. <laughs> Опять же, мы проводим параллели с, с реальностью, со Нет, ну, Реальность шутки. с реальностью, как бы мужчины всегда были мужчинами, в те времена гарем был абсолютно нормой, как, как и сейчас восточных народов, как бы тоже норма. Ну и, и более того, там он говорит о том, что как можно больше Каган, как божественный правитель, мог оплодотворить женщины дать новой жизни. Вот столько, это как бы хорошо, потому что больше светлых людей появляется. Уже с генами Кагана, так сказать, на мир. Ну, как бы вот такая. Да, а что потом делать с претендентами на престол, как в Османской империи? Это хорошо, когда они все плодятся и размножаются. А потом принимается закон, что всех детей мужеского пола надо под корень пустить, чтобы не было претензий на власть. Османы четко это решили вопрос этот. Жестко и четко. Хорошо, это давайте вот тогда эту тему оставим. Мемуары, да, но дело хорошее, но кроме мемуаров хотелось бы подтверждения какие-то. Но факт есть факт, конечно, там было много жертв. Меня интересует еще вопрос салтово-маяцкой культуры, если вы что-то знаете об вот этом. Вот это ну, салтово-маяцкая ну, культура, вот это и есть Хазарский Каганат. То есть это классический пример, именно как жили в Хазарском Каганате. Что значит классический пример? Или это все... Но мне кажется, что это смешанное, что-то между славянами и э, хаза, хазарами. То это, славян там э, фактически э, не было. Там салтово-маяцкая культура, там проблема в том, что там э, четко прослеживается два типа э, поховань, как это, ну, захоронений. Погребений. Погребений, да. Э, одна точно булгарская. Булгары. Mm -hmm. А вторая я уже не помню. Есть хорошая книжечка. Опять таки, если вы подождете, я могу даже автора назвать. Вот. Mm -hmm. который... Может быть Бабенко. Но это археолог вообще, который раскопал. Во -во, во, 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 во. Во, если вы Бабенко mm -hmm. читали, там все это написано что so, как, как, как бы Хазары, это политическое название, то, которое существует в литературе. С археологической точки зрения, это салтово-маяцкая культура, а там два типа погребений, которые говорят о двух народах, которые и не очень-то и близки по э, своим культурным каким-то особенностям. Вот это какая-то симбиоз mm -hmm. двух народов, которые историки описали со стороны как э, хазарский каганат. Mm -hmm. Это оно и есть. Да, То есть возможно. хазар как таковых выделить невозможно. Там либо булгарское захоронение, либо вот это второе, которое я вечно забываю, какой там народ еще составлял эту культуру. Mm -hmm. То есть тут есть четкая привязка народа к культуре. Ну, как бы археологи думают, что есть четкая привязка, mm -hmm. достаточно четкая. Во всяком случае, на той территории, которая в источниках описана как Хазарский каганат, археологи видят тут салтово-маяцкую культуру. Ну и как бы выбора нет. То, скорее всего, это одно и то же. Зрозумело. Так, якое, Боже. Э, по поводу... Су сучасної історії, як це правильно називається, Новітня історія України, якщо не повернуся. Новітня історія починається з 1914 року. Взагалі, це вже новітня новітня. А, отак. От ну да. ага. Відкривав так. Відкривав я за вашою порадою Підручник за 11 клас Історія України. Два автори: Мартинюк і Дісеп. Угу. Намагався читати параграфи, мене цікавили. Параграф революція» і революція гідності. Ось коли я навчався в ліцеї, здавав державний іспит з історії України. в мене були дуже гарні вчителі, як мені здається, і я його здавав, випускався в 2005 році. Нам так вчитель історії казав, що ці процеси вони є політичними і з історичної точки зору вони не У нас були питання в білетах з приводу помаранчевої революції. Але вчитель сказав одразу, що якщо ви зробите якісь помилки, або а, ну буде якась у вас важкість, ми з вас бали знімати не будемо. Ви або оберете інше питання, або якісь судження можете висказати, висловити, ми подискутуємо на цю тему. Ось А тут ну вона магістр була. Вона історикиня, молода жінка, Леся Ярославівна, Може, мене побачить, я їй передаю привіт. Ось, і я ось відкриваю цей підручник. Починаю читати спочатку. Ось параграф про помаранчеву революцію. Там написано, що економічна криза була чинником ну певних факторів політичної кризи. Після вже приходив Юшенка до влади, що спочатку відбулася якась економічна криза, перше там речення, а потім вже вона була чинником причиною зумовила кризу політичну. І ось я питав економіста, задавав це питання, який каже, що навпаки, якби економічна криза, це було наслідком ну, наслід, да, наслідком mm -hmm. політичної кризи, оскільки при владі ще лишалося дуже багато сторонників Януковича, було дуже важко їх усунути від місцевих там посад, і так далі. Mm -hmm. Тобто, от цей момент він якби навпаки. Я питав в нього: а чи був може в світі якась економічна криза, там глобальна чи ні? Він каже: ні, в Україні вона локальна була, не було. Так. І тут ж по, така помилка, що ну, політична криза призвела до економічної кризи. Тут така справа. Справа в тому, що пан Гісем і пан Мартинюк є нашими конкурентами, конкурентами друг, других авторів. А, і давати ага. якби, оцінки іншим авторам. Ну, я не маю права етично. Я скажу тільки одне: що до цих авторів дуже багато питань не тільки у нас. Угу. У інших авторах. Да. Тому до, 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 до теми Майдану я так розумію, що нема сенсу вже й переходити, бо там. Е, ну, нема просто... сенсу оцінювати те, що писав Єсейми е, Мартинюк. Угу. Тому, що, тому що тому що. Тому що вони конкуренти, а це. Відкри, відкрию тоді інший підручничок, почитаю з. Та треба читати не шкільні підручники, треба читати якісь новітні дослідження з цього питання. Є непогана... ну, це... Є книжечка непогана Фільштінського, і там другий автор Станчев, по-моєму, я не пам'ятаю. Третя світова війна, там битва за Україну. Ну, там шикарно описані всі політичні процеси, включно з помаранчевою революцією. Така червона, товста mm -hmm. книжечка гарненька. Фельштинський. Фільштин, що... Ну, автор дуже відомий, це американський професор. Він mm -hmm. родом із Радянського mm -hmm. Союзу, наскільки я пам'ятаю. І, по-моєму, навіть захищався він в Радянському Союзі в 92-му році. От. Але ну, гарний спеціаліст по от, другій половині 20-го століття. Книжечка видана It's буквально rozumiem. рік чи два тому назад у нас в Україні. Mm -hmm. Так, почитаю. Дякую. Дякую. З приводу топоніміки. Цікавить вас це питання? Ну я ж не, я історик, топоніміка це допоміжна дисципліна. Я розумію. Я тут не Копенгаген. Ну, вас в Білій церкві багато переименували, топоніміки? Ну фактично все переименували. У нас мало що залишили. По-моєму, десь було вже звіт міської ради, що вже все, Каюб, попейменовували все. Ну вас не запрошували як спеціаліста, якісь поради дати. Наприклад, у вшанувати нас... когось. Ні. У нас є тут декілька кандидатів, докторів історичних наук, які входили в цю комісію, які цим займалися. Mm. У нас же ще є краєзнавці, розумієте, люди, які е, в цій темі захищалися. Гарні краєзнавісти. А краєзнавство, краєзнавство це галузь історії, на вашу думку, чи це комплексна наука з інших ну, це, з різних галузей. Це частина історії, ну, як без краєзнавства вивчати історію? Mm -hmm. <ривальна> да, зрозумів. У нас просто в Харкові дуже багато перейменували, більше ніж 600 топонімів. І мої пропозиції, які я висував, просто проігнорували. На жаль, ну я звичайно, що я не історик, мене юридична освіта, але мені болить за те, що не було вшановано. Ну я зібрав так на швидкоруч більше ні, ну, майже 50 Видатних особистості, це лікарі, не політичні діячі, вчені, вчителі, які ну дійсно заслуговували б на те, щоб їх увіковічили. Але в нас і нейтральні назви, типу там на кшталт вулиця Кохання і гарного настрою, там щось ну, вашим і нашим називається Ну так, да. і воно воно свідчить: знаєте, про те, що. І політичні діячі потрапляють. Ну, наприклад, є люди, які просувають ідею в Харкові. Велика значна така вулиця Академіка Павлова на час зараз ну, зараз називалася, може вже перейменували, перейменувати на ім'я Степана Бантери, який ну не був у Харкові взагалі ніколи. Він має відношення до історії України. Це все зрозуміло. Але коли цих людей питають, навіщо ви це робите, вони кажуть, щоб горіли ватні пукани. Дуже правильно. Ну, вибачте, мені хочеться якось. В якусь... кожному місті має бути вулиця Степана Бандери. У нас в Білій церкві теж не був ніколи Степан Бандера, але вулиця Степана Бандери є. Не бачу в цьому нічого поганого. Ну, погано, що ну, місцевих якихось там дійсно діячів не видвігають на. Це погано. Ну, ось в цьому так. Суддя з вами це... згоден. Це що більш за все мене тригерить, або е, такі назви, як, наприклад, Броварницька або броварів, бо в нас така глибока історія е, броварництва, варіння пива, або караїмська, наприклад, у нас діаспора караїмів дуже потужна була в Харкові. Ну, багато підприємців, які там е, ну багато грошей вкладали в Біль, але нічим допомогти, да на жаль, не можу. Ну, вас, вас, я зрозумів, у вас це питання не дуже. Ну, ну що цікаво. я можу зробити в даному випадку з вашим Харковом? Ні, ну, а я харків'янин, і я зі своїм Харковом нічого розумію. не можу. Так, зробити. Я ж кажу, що я розумію, що вам болить, але нічого, нічим допомогти не можу. Кругом такі так. проблеми. Ну, можливо, у вас, якісь, у вас якісь питання будуть до мене. Бо, де, я так на швидкаруч. Я насамперед готував дуже багато питань, і особливо до вас. І, і, і хотів дуже з вами поспілкуватися, але не розраховував, що я так швидко на вас натраплю. Треба законспектовувати на всяк випадок. Так, треба законспектовувати. Дякую. Ну, дякую. Дякую вам за дискусію. Якщо до мене питань немає, дякую то я вам за увагу. Тримайтесь. Привіт, хан. Ну, дякую. Побачте.